завтра, уже буквально завтра выходит Cyberpunk 2077. И по этому случаю CD Projekt Red решил нас порадовать еще одним официальным трейлером, уже 5-м, как вы можете видеть на экране. И я думаю, он будет финальным перед выходом игры. Сразу хочу сказать, что я не смотрел никакие предыдущие промо-материалы по игре. Единственное, что я видел, это некоторые картинки, знаю, что там есть Киану Ривз. Ну и то, что эту игру все хайпуют. Ну, естественно, она будет никак не хуже Ведьмака, это я тоже знаю. А больше я не знаю ничего. Поэтому этот трейлер мы сегодня будем смотреть. Вернее, я буду его смотреть с точки зрения человека, который в первый раз смотрит какие-то материалы по Киберпанку. Я сделал это специально, чтобы у меня не было завышенных ожиданий от этой игры. Ну и тем более будет интересно посмотреть на такой трейлер с этой точки зрения. Сегодня мы посмотрим этот финальный трейлер Киберпанка и потом попробуем разобраться, что же мы все-таки увидели, как уже было с трейлером Сталкера 2, на который у меня тоже есть реакции и обзоры, которые вы можете найти в подсказках. В любом случае, мне очень интересно посмотреть, что же нам CD Projekt Red в этом трейлере покажет, и потом оценить это. Погнали! Ну и в качестве дисклеймера нас уже встречает рейтинг ESRB. Как видите, в этой игре будет все, чего только можно ожидать от видеоигры. И 18+ контент, и нецензурная лексика. Чё хотите, короче. Ладно, смотрим. Test of a person's true value. Death. Facing. Staring it down. Johnny, I got you. Ну вот снова мы Киану Ривза увидели. Я уже видел как-то давно. Ну, видимо, это тоже что-то относящееся к этому эпизоду. Сейчас в трейлере мы увидели. CD Projekt Red представляет. Хорошо, что они сделали субтитры русские. Вот это, кстати, вот очень порадовало. Всегда радует отношение CD Projekt Red к своим клиентам. Очень человеческое отношение, и другим игровым корпорациям следует у них поучиться, это точно. V, you in there? My head. Голограммы. So what now? Now, you find out what it is you need to do. Nothing of beauty. Блин, интересно, слушайте, музыка такая вообще вот прям как сразу как началась эта музыка, вот реально вот аж мурашки по коже. You've never backed down from anything in your life, even when you maybe should have. You go through Night City knowing a stray bullet could end you while hailing a cab. But that's never stopped you from taking action. You believe you cheated death. It is death that has cheated you. If you gotta kill, kill. If you gotta burn it all to the ground, then let it burn. Kill me? On the ground, asshole! Don't move! Out of my house! No! Не, ну музон прям вообще вот, прям качает, вот прям вот не знаю даже, что сказать. Would you rather live in peace as Mr. Nobody or go down for all times in a blaze of glory? Киберпанк 2077. 10 декабря. Да. Ну круто, круто, да. Ну что можно сказать? В первую очередь, конечно, что сделано реально качественно. Выглядит все очень прикольно. Не знаю, насколько этот трейлер кинематографичный, но если графика будет вот так выглядеть в игре, или даже лучше, то это, конечно, будет очень круто.
Я, как никогда не смотревший никаких промо-материалов по Киберпанку, после просмотра этого трейлера могу сказать, что мне понравилось. Очень, конечно, зацепила музыка, она реально подобрана очень хорошо. Как я понимаю, эта музыка тоже авторство кого-то из CD Projekt Red. И если так, то они постарались реально на славу. Музыка подобрана очень хорошо, цепляет за живое, и эпизоды под музыку тоже смонтированы очень качественно. Хотя, в принципе, я другого как-то от CD Projekt Red и не ожидал. То, что здесь будет открытый мир, это очень хорошо. Надеюсь, будет что-то похожее на GTA, по крайней мере, по размерам этого открытого мира. Я, к сожалению, сам не смогу поиграть в Киберпанк, потому что мой комп тупо не потянет. Хотя, возможно, попробовать стоит. Начальные кадры, конечно, тоже выглядят очень интересно. Видимо, будут даже и вот такие локации, как огромные мусорные свалки. Прям России повеяло, если честно. Но это же Киберпанк, и здесь подобные пейзажи. Это нормальная ситуация, учитывая сам сеттинг. В первых же кадрах трейлера нам показывают, как кто-то, похоже, умирает, и чтобы его спасти, видимо, ему вживляют всякие импланты. Думаю, это главный герой. Как я уже говорил, я никаких материалов раньше по игре не смотрел, и поэтому не знаю, что там и как. Но я чисто сейчас говорю, как это выглядит при первом просмотре. Ну а дальше начинается сам, собственно, экшон. Нам показывают виды города, виды открытого мира Киберпанка. Кстати, на этом кадре город подозрительно похож на Лос-Сантос из GTA 5, если честно, даже освещение примерно такое же. Не знаю, какой город был прототипом Night City, но вполне возможно, что даже что-то из тех краев, что и Лос-Сантос. Видно большое количество населения, выглядит это все очень интересно. Необычная одежда выглядит тоже довольно привлекающе внимание. Даже какие-то кадры геймплея нам показывают от первого лица. Видимо, это главный герой в машине едет, но это не точно. И здесь, кстати, город снова подозрительно похож на Лос-Сантос. Вот еще кадры геймплея. Возможно, это какое-то задание. Вот у главного героя здесь меч самурайский есть. Выглядит это интересно, ну и в который раз скажу, что город очень даже привлекает взгляд. Выглядит необычно, футуристично и качественно. Ну и естественно, куда же без Киану Ривза, как же его не вставить в трейлер, как я знаю, это один из протагонистов Киберпанка. Хоть я и сам, скорее всего, и не смогу поиграть, но будет интересно посмотреть, как он вписан в сюжет. Ну, как я понял, он вписан в сюжет очень даже плотно. Здесь мы видим один из внутренних интерьеров какого-то помещения. Выглядит тоже довольно интересно. Ну и, как и должно быть в мире Киберпанка, футуристично. Мне нравится. Не знаю, кто это, но, возможно, в Киберпанке будут напарники. И это один из них. Вернее, одна из них. Если так, то я бы хотел бы поиграть с такой напарницей. Ну и куда же без модифицированных людей? Вот, пожалуйста, яркий пример. По самые гланды модифицированного, не знаю даже кто это, потому что тут уже и не поймешь. Но выглядит интересно. Интересно. Ну и заканчивается весь трейлер постером Киберпанка и датой выхода. Уже завтра. Завтра выйдет Киберпанк, и все смогут насладиться этой игрой. Ну, кроме меня, естественно. Итак, какие выводы можно сделать? Мне понравился трейлер, мне понравилось, как музыка подобрана, как это все смонтировано. И сама графика тоже очень даже качественная. Надеюсь, также она будет выглядеть в игре, как минимум. Но в любом случае, уже завтра все смогут это выяснить сами. Как я уже говорил, это был взгляд человека, который никогда не смотрел никаких материалов по этой игре. Так что особо тапками не кидайтесь, если я что-то не заметил, что-то упустил. А уж про отсылки я вообще молчу, скорее всего, ни одной я и не увидел. Ну, кроме Киану Ривза, потому что его просто хайпили только как могли и продолжают. Но с вами был V92 и реакция на финальный трейлер Киберпанка 2077. Уже 5-й, между прочим, с официального канала Киберпанка. Всем удачи. Пока. I'm just calling to say I